Здравствуйте, уважаемые подписчики! Давно я уже не делал новых обзоров наших работ, не рассказывал о процессах строительства печей и каминов. Приношу свои извинения, буду исправляться. Сегодня расскажу о строительстве теплоемкого камина из талькомагнезита. Прежде чем перейти к этапам возведения камина в этом красивом доме из бревна ручной рубки, хотел бы показать сначала готовый вариант работы. В основе камина установлена польская топка Nordflam Horn. Такую модель мы уже устанавливали неоднократно. Топка показала себя как отличный бесперебойный источник обогрева, поэтому и для этого камина мы рекомендовали такую топку. Несмотря на компактные размеры, ширина топки 470 мм, а стекла и того меньше, всего 400 обзор огня вполне достаточный, может быть за счет высоты топочной дверки в 550 мм. У нас модель с панорамным стеклом, возможно, и это влияет. Облицовка камина изготовлена из натурального камня уральского талькомагнезита толщиной 50 мм. Такую толщину считаем оптимальной, она позволяет и быстро нагрев получить, и необходимую теплоемкость создать. 2-3 часа протопки дадут до 8 часов теплоотдачи. От камина мы вывели два воздуховода для подачи горячего воздуха на второй этаж в два будущих помещения и еще один через тыльную стенку камина в соседнюю комнату. Сейчас перегородки пока нет, но она предусмотрена. Изготовлена будет силами заказчика, скорее всего, из гипсокартона. Верхняя часть камина, где проходят воздуховоды, закрыта листами ГКЛ. В дальнейшем этот короб подлежит отделке. Вариантов много. Можно нанести штукатурку с различной фактурой, можно облицевать плиткой из талькохлорида как с гладкой поверхностью, так и с рваной. Какой вариант будет в итоге, пока неизвестно. На камине установлены 3 ручки шиберов, поворотных задвижек. Для чего они нужны, давайте разберемся. Две из них находятся в верхней части камина. Первая на лицевой стенке, она управляет шибером на дымоходе. Вторая задвижка на боковой, перекрывает подачу горячего воздуха на второй этаж. Третья задвижка установлена в нижней части боковой стенки, она необходима для регулировки подачи воздуха на горение в топку. Перейдем к самому процессу строительства. Фундамент дома свайно-винтовой, под камином расположены две сваи, связанные между собой силовой балкой. Нагрузку от камина они вполне выдержат, необходимо ее только распределить. Для этого мы подготовили основание, уложили на пол два листа цементно-стружечной плиты толщиной 20 мм, скрепленные между собой специальной мастикой и саморезами. В результате получили почти монолитную плиту. Смонтировали распределитель горячего воздуха из нержавеющей стали, прикрепили патрубки для подключения воздуховодов. Слева виден как раз и шибер для управления подачей горячего воздуха на второй этаж. По центру расположился шибер дымохода. Монтируем систему дымохода. Слева на фотографии можно увидеть, как воздуховод раздваивается. Для снятия нагрузки на топку от дымохода мы смонтировали опорную скамью, больше похоже на высокий табурет без крышки. Установили силовой хомут с ушками, теперь у нас дымоход на каминную топку не опирается. Вывели дымоход на второй этаж через потолочное перекрытие. В качестве изоляции используем суперизол силикат кальция и негорючую вату Rockwell с фольгированным покрытием. Видим два воздуховода, к которым в дальнейшем будут подключены вентиляционные решетки с жалюзи. Проходим через кровельное перекрытие, проход также тщательно изолируем. Цвет дымохода на кровле, на мой взгляд, можно было подобрать и поспокойнее, но заказчик выбрал такой. Хотя на расстоянии выглядит неплохо. На этом, пожалуй, и все. Камин готов. Произвели контрольную протопку, проверили отсутствие поддымливания через топку, убедились в поступлении горячего воздуха на второй этаж. Всем спасибо за просмотр. Если будут вопросы, задавайте в комментариях. С вами был Хякинин Михаил, компания «Море печей».